Покажу вам красивый такой узел интересный. Называется курьерский узел. Смотрите, вяжется вот таким образом. Берем, перекрещиваем, обводим вокруг веревки снизу, потом пошли наверх, обводим сверху. Так. Теперь обратите внимание, вот у нас коренная веревка. Вот сюда мы заводим петельку, делаем вот из этой веревочки, вот из этой, из ходовой. Делаем петельку и заводим вот сюда, под коренную, вот она. Вот я специально шевелю, вот коренная веревка, вот она. Под коренную веревку. Подтягиваем. Вот Выложил. О, красавчик. Просто красавчик. Вот такой вот узелочек у нас получился. Кургерский узел. Показываю еще раз. Берем вокруг опоры, забрасываем веревку. Потом вниз, снизу обводим, сверху обводим. Так, теперь у нас вот коренная веревка. Под коренную веревку делаем петельку петельку и закладываем под коренную веревку и затягиваем вот курьерский узел легко развязывающийся ну покажу как он вяжется обычно раз два три готовый курьерский узел вот такой красавчик у нас. Спасибо.